Всем привет! Меня зовут Марина, и вы на канале Russian Language Club, канале о русском языке и все, что с ним связано. Дождевой – дождливый, гордый – горделивый, шуточный – шутливый, удачный – удачливый, понятный, понятливый, бережный, бережливый. Давайте в этом видео разберемся, какая разница между этими словами, какие значения у суффиксов «н» и «лив». Суффикс «н» указывает на наличие признака, и обычно слова с суффиксом «н» определяют неодушевленные существительные. Суффикс «лив» тоже указывает на наличие признака, но обычно определяет человека или его действия, поступки. Бережный, бережливый. Бережное отношение, бережное прикосновение, бережливый человек, бережливый хозяин, бережливая хозяйка, бережливое отношение к чему-либо. Итак, бережный обозначает аккуратность, указывает на осторожность при использовании чего-либо. Такое заботливое отношение. А вот бережливый – это такой, который ничего не тратит зря, экономит. Понятный, понятливый. Понятный – такой, который легко понять. Доступен пониманию. Понятный вопрос, понятный ответ, понятная задача, понятная картина и так далее. Понятливый – это тот, который может, способен понять, который хорошо, быстро усваивает что-либо. Понятливый человек, понятливый ребенок, понятливый слушатель и так далее. Завидный, завистливый, завидная невеста, завидный жених, завидная должность, такой, который можно желать для себя. Очень хороший. Завистливый такой, который испытывает чувство зависти, раздражается от превосходства других, от успеха, от благополучия другого человека. Завистливый человек, завистливый характер, завистливый взгляд. Расчетный, расчетливый. Опять же, расчетливый – это так мы говорим о человеке. Расчетливый человек, расчетливый директор, расчетливый сосед. Такой, который действует осмотрительно, бережно, экономно. Или же расчетливая женитьба, расчетливые движения, такие, которые учитывают обстановку, обстоятельства, чтобы получить выгоду. А вот расчетный, там, где есть расчеты, вычисления, чаще всего такое, которое относится к вычислению денежных средств. Расчетная касса, расчетный счет, расчетная таблица, расчетный месяц и так далее. В общем, там, где все можно посчитать. Слезный, слезливый, слезная жалоба, слезная история, слезный момент, слезливый человек, слезливый ребенок, слезливый поэт, слезливый гуманизм. Слезливый – такой, который выражает сентиментальные чувства, чувствительность. Слезный – такой, который содержит жалобы, стремится вызвать сочувствие. Хватит мне тут твоих слезных историй. Давай уже говори, что ты от меня хочешь. Сегодня у меня какое-то слезливое настроение. Так и хочется поплакать. Слезливый человек, который много плачет, склонен плакать. Смешной, смешливый. Смешной, такой, который вызывает чувство смеха, веселья, смешной рассказ, смешной момент, смешной эпизод, смешной человек. Вот вы смотрите на смешного человека, и вам весело, вы хотите смеяться, хохотать. А смешливый такой, который любит посмеяться, смеется над чем-либо. По любому поводу. Смешливый человек, смешливый ребенок, смешливый тон, смешливые глаза, смешливый взгляд. Есть у них это желание рассмеяться. Удачный, удачливый.
Удачный – такой, который дал желаемый результат, успешный результат. Удачный бой, удачный жест, удачный исход, удачный проект, удачная книга, удачный процесс. Удачливый – такой, который всегда получает необходимый успешный результат. Удачливый бизнесмен, удачливый человек, удачливый изобретатель, удачливый рыбак, удачливый политик. Следующее. Шуточный, шутливый. Шуточный определяет все то, что содержит веселое, забавное, представляет собой шутку. А вот шутливый – то, что воспринимается как шутку. Ну, такая вот небольшая шутка. Шутливый тон, шутливый жест, шутливый характер, шутливый диалог, шутливый разговор. Тот, который не всерьез, ради забавы, ради веселья. Шуточный разговор представляет собой что-то веселое, забавное. Шуточная история, шуточное стихотворение, шутка. Также шутливый человек, шутливый собеседник. Тот, который делает что-либо ради забавы, ради веселья. Следующее. Гордый, горделивый. Гордый – тот, который обладает чувством собственного достоинства. Гордый человек, гордая девушка, гордый аристократ. Гордый ребенок, кстати, тот, который гордится собой, гордится своими достижениями, то есть испытывает чувство удовлетворенности от проделанной работы, от достигнутых успехов. Мы говорим гордый за сына, гордый за успех, гордый за проект. Отец горд от осознания того, что это он научил сына играть в футбол. Гордая любовь, гордое имя, гордая правда, тот, который указывает на высокое, благородное содержание чего-либо. После свадьбы она носит гордое имя семьи мужа. А вот горделивый, тот, который считает себя важным, значительным, испытывает чувство превосходства. Горделивый человек, горделивый мужчина, горделивая женщина. Чувствуете, здесь есть некая сатира. Горделивый взгляд, горделивая походка, горделивый характер. И следующее. Дождевой, дождливый. Дождевой такой, который проявляется в результате осадков после дождя. Дождевая вода, дождевой воздух, дождевые ручьи. Или же тот, который является причиной осадков, причиной дождя. Дождевые тучки, дождевые облака. Набежала тучка дождевая, через минуту пошел дождь. Дождливый – тот, который сопровождается частыми осадками, даже непрерывными осадками, дождями. Дождливый сезон, дождливая весна, дождливый вечер. Я, конечно, люблю дождь, но еле выдержала дождливую осень. Давайте здесь остановимся. Таких слов в русском языке много. Они кажутся похожими, но есть между ними разница. Пишите в комментариях, если вы знаете еще какие-либо похожие слова. И, может быть, скоро появится новое видео с продолжением этой темы. Вот и все. Подписывайтесь на канал Russian Language Club. Давайте дружить, общаться в социальных сетях. И пока-пока. До скорой встречи.